Я просто когда разговариваю и резко кашель появляется, я пытаюсь его немножко Да. В принципе, я никогда из-за именно вот этой боли не было такого. Не было такого. Вот. Вот опять начинается. Где ты? Я не буду уже. Нет. Ой. Как надо. Я рассказывала тебе. Хи-хи-хи-хи-хи.
Да. Хм. Ой. Поменялись роли. М. Записал. Вот. Такое, знаешь, аттракцион. Не знаю.